С вами Олег и Егор, и это новая рубрика. Ну покажись, Егор, ну не интересно же так. И это новая рубрика видео с гостями. Итак, Егор, а сейчас вопрос. Что бы ты делал, если бы это все снимали на камеру? И не кривляйся, кстати. Ну так на камеру снимать. Ну какие у тебя эмоции, ощущения, Егор? Не знаю, обычно. Обычные? Обычные это как? Как? Ладно, чихни на удачу. Вообще. Сейчас дам ему микрофон. Ой, извините, дорогие телезрители. Вот. Держи, говори вот это вот штука. Что это за штука? Это камера наша записывает. Ой. Ой. Алло, это да? Не надо орать, Егор. Стоп. А меня слышно, интересно? Походу слышно, ребят. Вот. Я пою на микрофоне, да? Ладно, ребят, это... Ладно, думаю, вам плохо будет видно. Экран. Ладно, тут Егор что-то стонет, нехорошо ему, видимо. Ладно. Остановить запись. Ой. Остановись, бэйби. Терминатор рулит.